Привет, Даос. Ты погрузился в мир непроявленного, безымянного Дао и пребываешь в нем. Там нет времени, и ты не можешь сказать, сколько времени ты провел там. Там не работают сколько. Как бы ты хотел, чтобы это ничто как нечто вдруг проявилось, и Дао обрело имя. И имена обрело все то и все те, которые носились перед твоим мысленным взором, в безымянном Дао твоих фантастических миров. Я отпустила всех и все в это безумное плавание по водам безымянного Дао, без руля и без ветрил, и даже без весел, истинное веселье. Ты уже привык, что я в своих стихах тыкаю тебе и втыкаю в тебя. Но не забывай, что на самом деле я втыкаю в себе и в себя. Так любовный опыт превращается в плод, на котором Дао без имени, ничто, оказывается полным, творящим или проявляющим нечто, и переходит в Дао, обладающее именем, и приносит вещи к твоим берегам. Привет, Даос. Приносит вещи к твоим берегам.